Для тех, кто занимается ремонтом бензотехники, если нужно проверить после ремонта, например, бензогенератор или любую другую бензотехнику, чтобы этот большой бак не устанавливать, вот у нас есть такой маленький бак, который мы заранее подготовили. Сейчас мы его сюда накинем на шланчик и проверим, корректно ли он работает или нет. Если некорректно, будем устранять дальше причину некорректной работы. Если все корректно, собираем полностью и все, и вперед в работу. Ну все работает окей, поэтому собираем и в работу.